Теремок. Стоит в поле теремок. Бежит мимо мышка. Увидела теремочек. Подбежала к теремку. Тук-тук-тук-тук-тук. Кто в теремочке живет? Никто не отзывается. И решила мышка остаться в теремочке. И вот живет, день живет, второй живет. Скачет как-то мимо жабка. Увидела теремок. Кто-кто в теремочке живет? Я, мышка-нарушка. А ты кто? А я, жабка-скрикатушка. Давай вместе жить. Давай. И вот живут они вдвоем. Бежит как-то зайчик. Увидел теремок. Кто-кто в теремочке живет? Я, мышка-нарушка. Я, жабка-скрикатушка. А ты кто? А я, зайчик-побегайчик. Давай вместе жить. Давай. И стали они жить втроем. Шла как-то мимо лисичка, увидела теремок. Кто-кто в теремочке живет? Я, мышка-нарушка. Я, жабка-скрикатушка. Я, зайчик-побегайчик. А ты кто? А я, лисичка-сестричка. Давай с нами жить. Давай. И вот живут они вчетвером. Проходил как-то раз мимо волк, увидел теремок. Кто-кто в теремочке живет? Я, мышка-нарушка. Я, жабка-скрикатушка. Я, зайчик-побегайчик. Я, лисичка-сестричка. А ты кто? А я, волк-братик. Давай с нами жить. Давай. И вот живут они впятером. Хорошо живут, песни поют. Услышал эти песни медведь и идет. Кто-кто в теремочке живет? Я, мышка-нарушка. Я, жабка-скрикатушка. Я, зайчик-побегайчик. Я, лисичка-сестричка. Я, волк-братик. А ты кто? А я медведь-косолапый. Пустите меня к себе жить. Да где же ты у нас будешь жить? А я на крышу залезу и там буду жить. Ну, залазь. Пошел медведь залазить на крышу. Да так залазил, что и поломал теремок. Едва успели выскочить из теремка мышка-нарушка, жабка-скрикатушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка и братик-серый волк. И на следующий день начали они строить новый теремок. Взяли дрова, да начали пилить, начали носить колоды. И построили они новый замечательный теремок. И стали в нем жить-поживать и добра наживать. Сказки конец.